Максим, поздравляю с победой! Все как в премьер-лиге. Короткий комментарий по игре, а потом вопросы. Выиграли. Молодцы, выиграли, переломили хоть встречи. Постоянно говорю, ребят, давайте начнем играть с первых минут. Мы, как всегда, сами себе забили, мучались, уродовались. Ну, слава богу, что победили, пацаны нашли в себе силы, мастерство, желание отдаться на, пол, на, на 300%. Выиграли очень сильная команда, я считаю. Они попортят нервы всем. Вот. Так что молодцы сегодня победили. Молодцы. А сегодня повезло, да, если сегодня вы не повезло. повезло, не повезло, же, сегодня, сегодня повезло. Будет повезло, Влад, понимаешь? Ну, ты же видел, как складывался матч. Мы пропустили, мы э, сравняли там, где мы не должны были сравнивать. Ну и во втором тайме забили гол, то, что нужен, забили, удержали счет, могли еще забить, но это такое Сложилось впечатление, что Сан-Сити включает, вот по трем играм, Сан-Сити включается после того, когда пропускает. Это верное впечатление? Да, это так оно и есть, но действительно ребята молодые все, возраст 20-23 года, есть моложе ребята. Им вроде говоришь-говоришь, а они как в школе, да, вре ври а одни-двойки говоришь они пока не наступят на грабли они не то есть это постоянно с то ветер... да со всеми сливаты ну со всеми мы играем, так и прошлый сезон тоже пропустим потом бегаем мучаемся я думаю что это хорошо потому что э -э -э, если бы мы забивали постоянно все, что мы... расслабились бы то, то мы просто наверное у нас не было мотивации вот так скажем а так мы победили я очень доволен и вообще, бомба. Да. Ну, если посмотреть на вас, именно на вас, на ваше поведение во время вчерашнего матча и сегодняшнего, то вы что там, что там были все в игре. Эмоционально какая игра вам далась труднее? Ты знаешь, Пропускали ты... и в прошлый раз, и сегодня. Да сейчас весь чемпионат да. эмоциональный. Я э, каждую игру, ребят, настраиваю на то, что тут на в чемпионате города выходит на первый план самоотдача. Потому что тут как бы маленький котел, в котором все варятся, все друг дружку знают, все дружат. Тот с тем пиво пьет, тот с тем футбол играет, тот с тем живет сосед. И тут выходит э, само, самоотдача на первый план. И если я буду как флегма там сидеть то поверьте мне ребята тоже не будут ничего делать то есть надо свой свой заряд свой посыл давать им тем более они молодые они еще не сформировавшиеся полностью как личности вот. то есть как бы свой задор надо передавать и к тому же это хороший шанс, возможность у меня выплеснуть свои негативные эмоции какие-то. То есть вот футболе... антидепрессант. Да, я говорят. на футболе покричал, сейчас я спокойный, меня хоть палкой бей. Где-то так. Да. Ну и традиционный вопрос: какие оценки будете ставить? Я знаю, что ставить будете не вы, а президент, но все-таки вы бы что поставили? Что я поставил, поставил, поставил бы центральному пятерку. Да, пожалуй, даже всем пятерки, ты знаешь, ну, то есть я никогда не... От... не... Я я украинского мова не ставлюсь прискиплыво. Ошибаются все, все мы люди. Ну сегодня как бы таких ляпов не было. То что там в ней игры было, не было. Я сижу, вы же видите, я сижу всегда на лавочке, потому что по правилам можно одного человека только стоять. И как бы я не могу видеть, там было в игры, не было. Что-то говоришь, что человек что-то там не так сделал, потому что ну, я не, я, то, что я вижу, то я могу сказать, что он, там он ошибся. А если так просто порожня гонять, ну зачем? Вот, то есть сегодня вроде как. Вообще вопросов у меня нет, То что эмоции, это всегда эмоции. Я поставил сегодня пятерки, сегодня, да? вопросов у меня нет вообще. Спасибо, спасибо.